Вы смотрите обзор товара «Настольная композиция «Камин в саду». Цвет 9,7 на 15,4 на 12,5 см, Lemox. Ссылка для покупки находится в описании под этим видео на YouTube. Посиделки у камина на свежем воздухе – шикарная изюминка настоящего зимнего отдыха. Главное выбрать безветренный день, запастись вином и пряностями для глинтвейна, уютными креслами-качалками, теплыми пледиками и праздничным набором тем для неспешных разговоров. Да еще нужно не забыть дрова, чтобы все получилось. Размер – 9,7 на 15,4 на 12,5 см. Материал – керамика. Подсветка. Работает от третьих батареек типа А, в комплект не входит. Внимание! К батареечному блоку возможно подключение сетевого адаптера 220/4,5 VR. 64 517. Производитель Lemox, Голландия. Производство размещено в Китае. Если вы смотрите этот ролик на YouTube, то заказать товар можно по ссылке, которая находится в описании под этим видео.